И всем привет, ребята, Секста Блайруст, и сегодня я буду играть в метель. Я в нее играю в первый раз. Что это за фигня? Ладно, здесь есть кнопка назад. Вы сами видите, я на нее нажал. Так, здесь есть инвентарь. Это назад. Секреты. Ладно, я не буду в нее заходить. И начинаем игру. Так, это... я не девочка, как вы понимаете. Так, поэтому выберем Алана. Работа немного затянулась, и мне пришлось Чита. возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Так, реклама. Продолжим. Нажимаем. Так, где я? Откройся. Заперто. Так, ребята, мне звонили. Извиняюсь. Так. Опа. Опа, отмычка. Это отмычка. Ну-ка попробуем. Опа. Открылась. Нужно убираться отсюда. Понятно. Логично. Так. Ну, что здесь надо делать? О, какая-то фигня. Тут открывается. Да. О, молоток. Это молоток. Черт. Чего было? Кто это там шумит? О, ключ. 25 секунд. Я так понял, это зайти надо в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я этот вылезал ключ. из клетки. Ящик с замком. Я так понял, этот ключ от этого. Посмотрите, какой он. Погоди-ка. У меня ключ. Но я не буду его показывать, на всякий. Что-то здесь не так. Не, все на месте. Думаешь, я не О! замечу открытый ящик? Что за фигня? Куда он идет? Чего? Что он со мной сделал? Так, реклама пропустилась. Чего? Что он сделал? Что у меня с телефоном? Может, отметика? Опа. О, все. Закрыла. Так, ключик открыть. Изолента. Зачем она нужна? Стоп, вот здесь вот, ладно. Кнопка нет электричества. Все, я понял. Так, может, вот... Да. А ну-ка, теперь. Опа. Так, ладно, я не знаю, когда. Кода. Так, где же... Стоп, что? Это один. Один. Я понял, надо искать. Это было просто. 2, точнее. 5. А ну-ка, а что если это становится? 5. Логично.
Так, это получается... А, нет. Надо четырехзначный. 0. 1. 12.05. Понял? Наверное, вот так. 12.05. Опа. Что это за лифт? Ладно, наверное, мы должны через него выбраться. А ну-ка, дверь открыть. Что она? А, это другая дверь, я ее даже не видел. Что это за ящики? Тут рукоятка. Ладно, надо все ящики проверить на всякий. Надо осмотреть, чтобы это открывается. Черт! Какого черта? Черт, полторез. А, беги, беги, беги. Так, надо дверь тогда закрыть. И вырубить электричество. Все нормально вроде. Быстрее! Чем? А, ящик. Ух. У меня насморк, поэтому у меня видео не выходит, потому что у меня насморк. Наверное, скоро будет выходить. Видимо, показалось. Ребят, повторяю, если вы не слышали, видео не выходит, потому что у меня насморк. Может, эту палку можно взять? Не, нельзя. Что это? Коли... Чего? Ладно. Так, надо тогда открыть дверь. И потом... Стоп, а зачем это рукоятка? А это ключ. Так открой. А, это рукоятка. Все понятно. Теперь все понятно. Так, может... Опа. Это кислота, нифига себе. Болторез. Она режет болты. Где болт? А, может... Это болт. Ну ладно. Что это? А! Что за фигня? Ну ладно. Если смыв. Так, ладно. Я не понимаю, что это. Стоп. Это начало. Скобка. Может. Да. Это разве не шумно? Так, ладно. Берем кирку. Это кирка. Это кирка. Так, ладно. Нифига не понимаю. Но я понимаю, что если я сломаю это, то... А, стоп. Это кирпичи? А, это кирпичная кладка. Ну да, я это могу сломать. Так если я это сломаю, оно слышит, придет и... ну, типа, ничего не будет, наверное, да? Ну, хорошо, давайте попробуем. Что это там шумит? Ну, логично. Это было очевидно. Закрыть. Надо еще проверить. Черт, я же газету не вернул. Может, она и не возвращается. Ладно. Ну, наверное, не возвращается. Ну, потому что как? Чего? Что у него в руках? Что у тебя в руках? Что ты положил? Такого не было же. Так, погоди-ка. Что это за... Что-то Ладно, я здесь пропущу. не так. Дай. Не я. Я не трогал календарь. И что я тебя спросил? Черт опять.
Ой, божечки, бобо. Так, а пилка по металлу разве не поможет? Да, я был прав. То что? Что он принес? Он принес рычаг. То что? Все? Так, давайте вернемся. Так, дверь. Еще какой-то лифт, кстати, есть. Давайте откроем. Не забываю, что это засов. Это лифт. Это лифт! Все, я понял. Так, значит, смотрите, берем, закрываем это, берем, делаем лифт, включаем. Я включил его же? Я же его включил. Включить. Нет питания. А, точно. Все, я понял. Черт! Что это за шум? Быстрее! А, точно, мне нужно засов еще есть одно. Быстрее, блин, а что ты такой медленный? Быстрее! А ты быстрый? Ну ты быстрый, блин. Давай, быстрее. Даже он говорит быстрее. 6 секунд, 5, 4. Бляха, 3. Чего? Открывай дверь. Подожди, дай я лифт спущусь. Пока. Бай-бай. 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 Где ты, черт возьми? Бай-бай. Хе-хе-хе. Извиняюсь. К тебе еще долго. Ребята, я вернулся. Я иду. Так. Я выбрался. Вы сбежали от маньяка. Маньяк. А как ты Маньяка. Так это ж первая волна. Ладно, неважно. Всем удачи и всем пока.